В ближайшее время завершится процедуры наши по а, нашему договору с японской стороной. И мы получим а, автомобили Mitsubishi Outlander. Процедура будет идти. В апреле будет полностью завершена процедура. Но Mitsubishi Outlander, такой большой, красивый автомобиль, почти электрический. Вот. Мы практически ничего не дадим на Киев. Мы отдадим это в областях, и в том числе Луганская область получит достаточно много автомобилей. Я не буду называть сейчас цифру, но много. Не так давно мы вручили здесь Дастер, Первые автомобили, которые специально мы по основлению Кабмина выделяли для Луганской и Донецкой области. Это будет второй. Я думаю, что эта ситуация с автотранспортом будет улучшена. Но не только с автотранспортом. Мы приняли соответствующие решения резко усиливать криминальный блок, уголовный розыск, и в этой связи соответствующее оборудование для криминалистов, для оперативников. Это все будет иметь место для того, чтобы расследование преступлений и профилактика преступлений проходила быстрее. Потому что реформа ⁇ красивое слово, но нам нужны не реформы, нам нужны результаты. Поэтому реформа для результатов, не наоборот.